И снова всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Хектор 13. Так, ну и что же я делаю сейчас в креативе? И почему я опять снимаю на телефоне? Я не уверен, что вы это заметите, но я лично считаю, что на телефоне у меня чуть-чуть графа будет получше. Но почему мне тогда бы все бы не снимать на телефоне, а планшет просто забросить? А я сейчас вам все объясню, просто я не хочу засирать свой телефон разными там видео. У меня для этого создан планшет. Поэтому я буду снимать механизмы, потому что они мало занимают разного там памяти и прочего. И я вам сейчас все буду подробно рассказывать. Так, вот как видите, это обычный камин. Ну, вы, наверное, спросите: Хектор, ты что, даун, что ли? Уже многие на ютубе делали этот драный камин. Ну, он полностью рабочий, я вам это докажу, вот. И выключаем, и он перестает работать. И что же у меня такого особенного в том, что у меня сейчас лаги, это плохо, это очень плохо. Что же у него такого особенного? Он, как бы так сказать, еще тут есть скрытый проход. А чтобы его активировать, для этого нужно вот сюда вот красный факел добавить. И вот мы свободненько проходим. Можем также свободненько возвращаться. И забирать этот красный факел. И вот как видите, у нас тут все потушено. А если он будет включен, будет это действовать? И, конечно же, я отвечу то, что по отчасти нет, но по отчасти да, потому что тут вот эта вот хрень, которая горит. Ну и многие, и кто ничего не знаю, может не заметить то, что там что-то есть. Но лично мы же с вами будем все, мы же этот механизм и сделали. Ну а я теперь считаю, то, что пора мне его теперь начать строить. Так, сначала создаем... Сначала давайте вот в 3 блока поднимемся. Вот куда-нибудь сюда вот поршень. Нет, вот сюда вот этот блок. Раз, два, три. Стоп, давай. 3. Раз, два, 3. Да господи, что за... Вот так вот. Мы с вами все делаем, потом ставим вот сюда вот еще один блок. Вот так вот. И вот сюда вот нам нужно уже добавить... Как его там называют? Раздатчик, да? Да, раздатчик. И потом уже... Скоро мы с вами начнем просто строить камин. А потом уже скоро мы с вами сделаем и скрытый проход в нем. Вот так вот. Лично я не буду так все обустраивать, как там. Вон там вот. Потому что я смысла в этом не вижу. Главное вам показать механизм, а сами вы его можете использовать где угодно, когда угодно и почему и зачем угодно. Так вот. Вот так вот. Так, тут сколько блоков? Раз, два, три, 4, 5, 6. Короче, 9, да, если я запомнил. Так, вот тут у нас будет 9 блоков. Потом делаем... Стоп. Потом делаем вот так вот. Стоп. Считаем. Раз, два, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Все супер. У нас тут идеально 9 блоков. Меня это очень радует, то, что я сразу все верно построил. И что же я сейчас хочу сделать? Я сейчас сделаю хотя бы пол, потому что это обязательно надо. Так, потом берем рычаг. Вот он. Ставим его вот сюда вот. Вот тут вот у нас, как-таки ни странно, будет храниться... Ну, не храниться, а именно наш скрытый проход. А вот тут вот у нас будет работать наш камин. Но навряд... Я лично еще потом буду строить какой-нибудь механический дом. Но. Так, давайте я сейчас вот так все обустрою. Так, стоп, нет. Я чуточку, кажется, забыл, как делать. Так, вот сюда вот, по-моему, Redstone. Вот сюда вот. Так, сейчас смотрим на ту структуру. Ага. Стоп. Так, я что-то не то сделал. Я сделал что-то не то. Что-то не то я сделал. Давайте как-нибудь вот так вот все усложним для меня лично. Стоп, нет, камин должен выглядеть вот так вот тут, это обязательно. Вы потом в будущем поймете, зачем мне это надо. Ну и вам тоже понадобится однозначно.
если вы хотите делать камин именно с открытым проходом. А если вы хотите делать обычный камин, для этого, во-первых, нужно убрать рекламу. А во-вторых, чтобы сделать скрытый камин, чтобы нет, если вы хотите сделать обычный камин, то вы можете просто смотреть это видео, когда я начну, когда я уже камин закончу и, и начну делать скрытый проход. Тогда вы уже можете заканчивать смотреть, если вам нужно просто узнать, как строить сам этот камин. Ну, а пока что вы тут видите то, что я тут что-то понастраиваю. Не переживайте, это нам все потом очень понадобится. Поэтому вы не думайте, то, что я какую-то ерунду строю. Лично в том, там чуточку по-другому, но если хотите, можете так сделать. Так, вот ставим на 2, чтобы было все нормально, и чтобы ничего нас там с вами тут не глючило и не лагало. Так, стоп. Если я вот так вот сделаю, то там получится маленькая ошибочка в конце. И сейчас вот тут нам нужно провести, да, вот рисован цепь. Я кажется, уже даже начал когда-то делать. Я даже уже забыл, когда. Ой, какой же я даун. Я вот до сих пор этому не удивляюсь, что я даун, потому что я реально даун. Я просто-напросто даун. Так, вот так вот. О, господи, какая тут Redstone схема. Так, дальше нам понадобится самая-самая-самая обыкновенная зажигалка, которую может скрафтить любой майнкрафтер. Если он, конечно же, у него есть кремень и железо. Так, вот сюда вот ставим. И, по-моему, все должно работать. Нажимаем на рычаг. И вот все работает. Выключаем рычаг. И вот все. Вот, в принципе, и все. Сам камин закончен. Теперь нам нужно уже сделать скрытый проход. Тут вот раскрываем вот такую вот маленькую местность. Шириной в 2 вот тут вот где-нибудь ставим поршни. Именно вот тут вот, посередине, если что, запомните. Если вы в Redstone не так уж и много шарите и просто списываете у меня, потому что я таких людей знаю, такие существуют, я раньше так тоже когда-то делал. Но теперь я Redstone просто люблю. И если вы тоже его любите, то тогда просто я вас попрошу поставить лайк. Этот механизм, он очень крутой. Я это уже сказал, что я буду его использовать в своем механическом доме. Да, я это уже сказал. Я уже начинаю затыкаться и говорить то, что я уже говорил. Так. Угу. Вот тут у нас все уже работает. Вот так вот все выдвинуто. Стоп, фактически. Все должно быть по-другому, да? Да, все должно быть по-другому, я прав. Вот так вот. И вот так вот. Простите, если я что-то... Если я вас сбил. Так, давайте уже сделаем тут вот 2 блока, а то как-то неудобно тут с одним бегать. Реально, очень удобно. Ну, лично вам все удобно смотреть, но мне не особо удобно. Ну вот, в принципе, и все. Но, сразу говорю, все еще далеко не достроено. Так, вот так вот, и желательно, что... И вот сейчас то, что я буду делать, это сделать не обязательно, но желательно, если вы хотите, чтобы у вас получился реально красивый и без разных там недочетов камин, то тогда вам нужно будет сделать точно так же сейчас, как я буду делать. Так, во-первых, я сейчас сделаю такой вот маленький проходик. Давайте я его не буду так вот расширять очень сильно, иначе я очень много затрачу времени на все это. А я не особо сейчас хочу время тратить, потому что это смысл тратить время, я же сейчас только решение механизм показываю. Ну и вот так тут спускаемся тут свободненько. Надеюсь, что все будет работать. Так, я прав? Я правильно все сделал? Нет, по-моему, все неправильно. Далеко неправильно сделал. Так, а это у нас означает, то что нам вот сюда вот нужно поставить редстоун факел. Да. Так, и теперь вот будем мы вот сейчас поставим вот сюда вот редстоун, вот уберем вот сюда редстоун факел. Вот у нас теперь все как обычно. Если что, вот такой вот потолок обязательно делать. Давайте его удлиним, чтобы было меньше подозрений, то что это какой-то механизм. Так, потом вот тут где-нибудь рычаг давайте
Вот он до сих пор работает. Вот, как видите, он до сих пор работает. Включается, выключается. Давайте попробуем, как-то не странно. Вот, включим. Вот, он будет работать. Так же, как и в том, пламя останется. И стоп, и сейчас вот опять выключим. Выключим еще раз наш этот, как его там называют, камин. И вот сделаем вот так вот. И вот и все, наш механизм готов. А если вам понравился этот видеоролик, как я сделал этот довольно-таки неплохой камин, то тогда делитесь этим видеороликом с друзьями, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, и я уже начинаю постепенно закругляться. Так, ну а с вами был Хектор 13. Всем до свидания, всем пока-пока.